Сестра Петра Гуменника раскрыла громкую правду о своем брате после Олимпиады. Сестра Петра Гуменника Дарья опубликовала откровенный пост в телеграм-канале, в котором сделала откровенное признание о родстве с фигуристом. В 2023 году у меня умерла мама от рака. С Ваней и Петей мы вместе катались, дружили с семьями, очень хорошо общались и много времени проводили вместе. Так сложилась жизнь, что по крови. Мы не родные, но по отношению друг к другу мы самые родные друг другу люди. Мы любим, поддерживаем, уважаем и переживаем друг за друга. В самый сложный момент в моей жизни рядом со мной оказались именно они и окружили меня невероятной любовью и заботой. Поэтому на вопрос, родная ли я отвечаю: да, я родная.